Всем снова здравствуйте. У нас 11 или 10 день, я уже не помню, ремонта. Мы все-таки решили закончить вопрос проводки. Вот, снова приехали на квартиру, был небольшой разрыв, мы так достаточно долго пропустили, недельно, наверное, прогуляли. Папа у нас проработал, вот, делали там документы, в общем, занимались другими делами. Вот, все-таки ремонт мы можем делать только по выходным, только в разрешенные часы по закону о тишине этого города. В общем, как можем, так можем, самими собими. Вот, сегодня у нас по плану закончить, сделать еще розеточки на рабочую поверхность. То есть вот у нас есть розетки, которые нижние будут соединяться 30 сантиметров от пола, грубо говоря, там я имею в виду духовка, холодильник, стиралка, посудомойка. Нам нужно сделать еще розетки на рабочую поверхность, которая будет непосредственно уже здесь. То есть для мелкой бытовой техники, допустим, это будет блендер, микроволновочка наша красивейшая, там просто телефон на зарядку поставить. Вот. И, соответственно, она будет здесь, здесь, здесь. Это минимум. И также будет, надеюсь, что мы все успеем, проведем еще линию под, ну, трассу под кондер, потом ванную, там нужно очень много розеток, и гардеробную тоже нужны розетки. Ой, а еще нужны выключатели, еще нужно место под видеодомофон, отдельная трасса, отдельное то, отдельное это. В общем, если смотреть по плану, который я нарисовала, то, по сути, нам надо еще очень много. Хотя мне казалось, это уже заключительная часть. Может быть, я сейчас взвешиваю все, может, мы и не успеем вообще сегодня. Ну, посмотрим. Потом будет до следующего, через неделю. Вот, у меня появилась крутая идея. Я увидела на сайте Лимана Про, что они делают бесплатный дизайн-проект. Я записалась на вторник, ну, то есть это у нас сегодня у нас суббота, я записалась на вторник, через 2-3 дня. Вот, поедем, посмотрим. Я возьму все свои замеры, которые у меня сделаны в тетради, с электрикой, уже будет как бы с ясной картинкой. Может быть, они мне помогут сделать план водоснабжения. Опять же, нужно будет еще просверлить здесь стену, и, ну, чтобы вывести воду на кухню, и также слив, и также стиралка, посудомойку. То есть я не знаю, как это будет соединяться пока еще. Вот. И, возможно, они мне как раз сразу составят список покупок, которые для всего этого будут необходимы. Ну, это как мой план максимум, я надеюсь на это, по крайней мере. Вот, как минимум, ну, хотя бы что-то подскажут. Потому что пока я себе плохо представляю, как сделать кучу всяких этих разводок и все это соединить в одну трубу, и чтобы это все соединялось. И, в общем, пока у меня каша в голове, если честно. Но папа разберется, да, пап? Угу. Вот. В общем, папа у нас приступает к работе, а мама приступает к планированию. Папа работает, мама планирует. У нас идеальный симбиоз. Так что следующее включение будет уже за папиной работой. Самими собими. Немножко мы не показали, конечно, рабочий процесс. Рассказывай. Но до этого вообще не было времени. Еще всем добрый вечер. Еще обед у нас не случился. У нас обед случился в машине, пока мы сюда ехали. Перекус легкий. Это не считается. Но обед еще предстоит. Да. Мы взяли на 4, но оказалось, что мы остались вдвоем под вечер. Вот. Хочу рассказать о сегодняшних проделанных работах, делах. Это у нас уже есть провод под кондиционер наш, он под потолок. Сделали еще внизу, у нас лежит вот провод, это под розетки. Мы тогда будем ставить розетку. Здесь у нас под кабель телевизора и всего остального, который у нас будет здесь вместе с телевизором. Провели сюда еще все провода, которые возможны. Здесь будут розетки, и с внешних сторон тоже будут розетки. Ну-ка. Вот так, да, через стенку? Через стену вот там дырку сделали. И вот так вот и вот сюда. Да. И они с двух сторон 4 розетки у нас будут. У нас пол уже выглядит совсем иначе. Здесь можно увидеть вот эту вот аккуратную паутину. Почти да, красиво достаточно выходит. Сюда провели дополнительные розетки уже на эту стенку. На рабочую поверхность, да? Кухонного гарнитура, да. Далее, здесь у нас
Вот здесь через дырочку мы провели провод для полотенцесушителя. Угу. Здесь у нас вот провод лежит, здесь будет у нас Розеточка тоже. розеточка здесь внизу. А здесь у нас провод под розетки, которые у нас будут в санузле Угу. для фена и прочего, что нужно будет. Только с этой стороны будет? Нет, будет здесь и вот здесь. Вот А. мы хотели. Все нормально. Просто Да? от нее будет ответвление, да. Далее мы провели сюда еще провод через потолок. Также провели там дырочку. Ничего себе, Это молодцы. вот как раз таки вот он провод под проточный водонагреватель. Что у нас Ну, это еще? же тут вот. Да, это вот полотенцесушитель. Ну, тут все с запасом, да, у нас? Тут у нас наш запас проводов, которые будут подключаться. У нас щиток будет в 3 ряда с 3 УЗО предохранителями. Вот. И щиток надо будет еще подвинуть, потом сюда собирать. Да, мы В щиток шкаф. будем, у нас он будет тайный в шкафу. Мгм. Вот это еще не все провода, потому что мы сегодня пока что закончили только с розетками. Мгм. И только проводки, которые требуют большое именно напряжения, больших напряжений. В воскресенье, скорее всего, мы доделаем уже, дай бог, освещение. Мы еще четко продумаем, где у нас какое будет освещение. Вот. Выключатели будут, типа? Мы сразу проведем освещение по потолку, то, что нам нужно будет. Вот. Мгм. Проведем еще вот это диодное освещение, которое нам нужно будет на кухню. Мгм. Вот. И да, выключатели. Выключатели тоже будем проводить. И во вторник у нас будет Лимана Про. Лимана Про, где нам будут рассказывать, показывать дизайн-проект нашего санузла. Ну как, еще не факт, что. Ну, мы не факт, посмотрим, но да. мы Мы вообще хотим попробовать заказать. целенаправленно туда Да. поедем, да, чтобы за дизайн-проектом Какую-то и схему вообще, разводки. чтобы у нас иметь. какое-то более понимание возникло, потому что мы убили очень много часов в Ютубе на понимание, чтобы у нас какое-то понимание было по электрике. Ну, это уже, я считаю, это нереальный результат вообще. Типа, для стиля самими Сабими у нас шикарная проводка. Просто Да. огнище. Вот. И дальше хотим еще чуть-чуть разобраться еще в сантехнике. Я думаю, что что-то должно у нас получиться. Будем готовы уже к воскресенью. В воскресенье уже начнем что-то уже Господи, делать. я не верю, неужели у нас будет вода на кухне? Может быть, какую-то раковину надо простую? Нет, подожди. Не надо? Нет, не надо, да. У Нет. нас же еще заливка пола впереди. Да, Ну, мы Что специально сейчас выходы не сначала только покупаем, сделаем. не загружаем эту пустую квартиру Мгм. ничем, кроме нужных именно в ремонте вещей. Вот. Поэтому все остальные покупки, они будут совершаться только после заливки пола. Да. Вот. Ну все, стяжка наша. Вот. А обед мы немножко заснимем попозже, потому что мы решили, что обедать будем здесь. Такие вот мы молодцы. И у нас открылась пиццерия на районе новая. В общем, мы решили попробовать местную кухню. Затестить, да, Да. продегустировать. Блин, квартира с каждым днем, с каждым нашим приездом преобразовывается, и каждый раз все больше и больше не хочется отсюда уезжать. Правда? И здесь становится даже в такой атмосфере становится уютно, Да. чувствуешь себя Да у как себя дома уже, все равно да. лучше, чем везде, где-либо. Все равно в своих уже как родные стены, что ли, как это говорят. Да. Да. Ну что, давай тогда следующее включение покажем наш обед в 9 вечера. Не критикуйте сильно. Время 9:20 вечера, у нас обед с тунцом, с лососем, тут гавайская и типа вечные грибы. Приятного аппетита, Папустик, ты сегодня молодец, я тебя очень люблю, молодец. Заслужил. Все. Давай кушать, я голодный. Давай, кушай, все. До вторника теперь.